Глава государства дал поручение Министерству обороны в первую очередь решить вопросы организации вывоза имущества Минобороны, которое осталось после взрыва. На месте происшествия должен быть обеспечен контроль до тех пор, пока оттуда не вывезут все боеприпасы, отметил Рауль Хаджимба. Президент также дал поручение провести проверку всех складов, где хранятся боеприпасы. Глава государства предложил рассмотреть возможность переноса всех военных складов за пределы населенных пунктов. Будет решаться и вопрос уничтожения старых боеприпасов. Что касается зачистки территории на месте происшествия, то в этом нашим военным помогает 7-я российская военная база. Кабинету министров поручено определить суммы нанесенного ущерба. Нам нужно предусмотреть, помимо этой помощи, особенно то, что касается восстановления жилищ, все возможные работы, которые необходимо будет сделать в кратчайшие сроки по пятиэтажке и домам, которые находятся рядом с этими складами, по вопросу безопасности туристических маршрутов. Как может туристическая тропа проходить в 10 метрах от склада? И кто дал разрешение на проведение вот такого рода мероприятий? Все, я еще раз говорю, все виновные должны быть наказаны. Премьер-министр Беслан Барцыц доложил главе государства об итогах заседания Государственной комиссии, которая была создана по распоряжению президента Рауля Хаджимба. По размещению отдыхающих, те лица, туристы, которые были размещены в тех домах, которые пострадали. Вчера администрация Гудаутского района было организовано место компактного их размещения в одном из отелей города Гудаута. Все, кто изъявил желание, были размещены. Их оказалось 16 человек. На данный момент 14 человек продолжают там оставаться. Никто из тех, кто размещен, не изъявил желания прервать свой отпуск и покинуть территорию Абхазии. Генеральный прокурор страны отметил, что были допрошены все очевидцы данного происшествия и непосредственно те, кто находились на данном объекте и занимались ремонтными работами. Был проведен огромный объем работы. Но в настоящее время мы осмотр места происшествия произвести не можем, так как безопасность там должны пройти определенные работы, связанные с разминированием и всеми другими вопросами, которые позволят нам быть на месте происшествия и назначить необходимые экспертизы для выяснения причин возгорания и взрывов на данном объекте. Министр внутренних дел Аслан Кубахи поблагодарил 7-ю военную базу и местных жителей за оказанную сложную помощь в день происшествия. Во время взрыва, этого огромного взрыва, перед взрывом, вернее, на территории базы отдыха, вот это где сероводород, около 200 туристов находилось. Там не сразу произошел этот взрыв. Там мелкие взрывы сперва пошли. И благодаря первым долгам работников этой базы, соседей, ближайших людей, они буквально на руках выносили туристов оттуда. Выполняем поручения, отданные нам Генеральной прокуратурой, военной прокуратурой. Сейчас соответствующим подразделением службы государственной безопасности проводится проверка, как вы сказали, всех складов, а также поднимаются материалы по ранее проведенным проверкам, которые будет доложено уже в Генеральной прокуратуре. В Министерстве обороны Абхазии создана внутренняя комиссия, члены которой работают непосредственно на местах взрыва боеприпасов. Буквально в течение нескольких дней вся территория будет зачищена. Рената Шакай, Беслан Джинджоли, Абхазское телевидение.